потом тут в -то Днепре тоже писали, что можем, я там переселен. Не, ну написали люди. Есть как бы в этом плане выбор или не выбор. Да нет, это а что ко мне, я ж не. Не, ну Надя же, Надя, в принципе, так. Да нет, ну прям засветиться в Ютубе. Всем там то Ютуб надо, ребята. Конечно, я буду платить, но как бы я Надя и так прижал, но это тоже у нее код. И надо просить за котом, чтобы кто-то смотрел и тоже привязка. Ну, с другой стороны, мама может на ту же игрень поехать. Или там куда-то в гости пойти с тем же инсулином. знаете, у колодца. Как -то... ну, только надо сахар мерить, контролировать и все. Надя, Надя, все равно на кота. Да, нет, не все равно. Ну, такое Не может быть людям все равно на животное, которое с ними живет. Не яких гостей, Надя. Не, ну, если там поехать куда-то с инсулином вместе. Надя хорошая женщина, что Що з нею часто стало? Мама каже, так, я й думала, отак потихеньку-потихеньку пробиратися. Але, мовляв, їй, блядь, колуть все це саме. Я так і думала. Що я боялася? Лучше к Наде, мам. Надя, Надя во-первых, может и приготовить, и помочь помыться, и где надо там что посмотреть, просто, ну что, медсестра медсестрой, а надо и приготовить, и где-то, ну, вы поняли. А инсулин призначен и тот, и тот.